что произошло? Ладно. Надо было вставать. Что произошло? Здесь просто ничего не осталось от прошлого. Нет, я пойду, мне нечего делать. Да, иди сюда, решайте. Хорошо. Мне очень страшно. Ведь никто ничего не знает. Ну ладно. Не, я не могу здесь посижу. С тобой. Не надо будет. Меня могут обмануть легко. Ладно. Пошлите. Что? Блин! Надо бежать отсюда, из дома. Надо бежать отсюда. Что, блин, там такое было? Нам надо идти. Вниз. Там снова одна сущность. Господи, как я, блин, испугался. Блин. Не. Строить можно. Блин. Строим. Я хочу что-то, блин, строить. Какого черта они, блин, там появляются на каждом шагу. Что теперь делать? Похоже, придется идти, похоже, придется. А вот куда? Непонятно. Вроде как все утихомирилось. Можно идти наверх. Мне надо как-то добраться до той вышки. Но как? Непонятно. И да, нету ничего. На всякий случай застрою любимыми предметами. Смотрите, вот этот предмет я не могу брать. Вот я пытаюсь. Но не получается. Ладно. Похоже, у меня нет выбора, как вниз идти. Но там она, похоже, по звукам она осталась там. Ладно, возьму снайперскую винтовку. Попробуем. Да, она здесь стоит! На! Застрой. Застрой. Все.